Как звучит настоящая Канада? Не туристическая, не из рекламы, а та, в которой люди просто живут каждый день. Здесь редко бывает привычный нам городской шум. Нет постоянной толпы, криков и гудков. Иногда кажется, что город просто говорит вполголоса. А стоит отойти всего на несколько минут. И город начинает исчезать. Остаются ветер, птицы, шелест листьев. И удивительное чувство пространства. И, наверное, именно поэтому канадскую тишину начинаешь замечать. Это не отсутствие звука. Это когда наконец слышишь то, что раньше терялось за шумом. Вот так звучит Канада, которую не всегда показывают туристам. Спокойная, просторная, настоящая. И если однажды услышать ее тишину, ее уже трудно забыть.